Здравствуйте. Да, добрый день. Меня зовут Павел Василий Климович, я ректор Малой академии наук Республики Саха-Якутия. У нас очередной вебинар, который мы каждый, значит, месяц, да, раз, получается, ведем. И у нас, значит, данный вебинар посвящен искусственному интеллекту. Ну, насколько мне вот всегда известно, да, так сказать, эта тема очень невероятно такая горячая и очень важная, да, так сказать, потому что в свое время был еще такой момент, я очень хорошо это помню, когда Гарри Каспаров играл, значит, Deep Blue, или как он там назывался, да, так сказать, программа, и утверждала, что человека невозможно победить. И когда, значит, Гарри Каспаров проиграл, тогда было вообще страшное такое возмущение, потрясение и прочее, как будто это конец света, да. И потом уже выяснилось, что еще есть одна игра, которую невозможно, значит, любому компьютеру просто вот победить человека, да, эта игра называется Go. Потому что там невероятно много разных комбинаций. Тогда как в шахматах, как утверждают, 65 тысяч разных вариаций можно сделать, да, так сказать, то в игре Go там практически, значит, бесконечное количество или больше там миллиарды разных комбинаций. И, естественно, значит, человек всегда будет выигрывать, потому что есть там моменты интуитивной части и прочее, да, так сказать. И сейчас вот, когда мы живем в этот век невероятных вычислительных возможностей и прочее, искусственный интеллект, он стал частью очень обиходного нашего, значит, терминов, да, которые позволяют нам говорить о том, что очень близком будущем или сейчас мы уже, да, так сказать, используем его всевозможные варианты и становимся свидетелями всех тех изменений, которые как раз связаны с так называемым искусственным интеллектом. И, возможно, в этой области может быть и есть даже, да, возможности для карьерного роста, для развития, для получения образования, так сказать, университетского и прочее. Поэтому все ребята, которые нас слушают, да, для вас может быть очень интересно. Хочу сперва дать слово нашему, значит, первому спикеру, который вот расскажет, да, Максим Сорочинский. Он, значит, расскажет по, ну, введение сделает, да, так сказать, по поводу, значит, искусственного интеллекта, пожалуйста, и презентации. Так, всем добрый день. Да, я хочу немного, наверное, такую вводную часть дать, рассказать в целом, наверное, такие общими мазками про искусственный интеллект, про основные работы в этой области, определения. Ну и, соответственно, думаю, здесь коллеги сидят, если что, меня поправят, если где-то я вдруг ошибусь. Ну, прежде чем перейти к искусственному интеллекту, к понятию, наверное, необходимо все-таки сказать пару слов про интеллект обычный. Потому что интеллект — это такое до сих пор тоже малоизученное понятие, хоть и ученые над ним работают достаточно продолжительное время. Но, тем не менее, вот те процессы, которые происходят у человека, в том числе те процессы, которые происходят у всех живых организмов, до сих пор вот спорят ученые, есть интеллект у животных или нет, или только есть он у человека. Вот эти все вопросы, они прежде всего касаются интеллекта, потому что, чтобы создать что-то искусственное, в том числе искусственный интеллект, нам необходимо знать, как работает натуральный интеллект, то есть естественный интеллект. Если посмотреть на интеллект вот с точки зрения видов интеллекта, то можно выделить, там, например, интеллект восприятия, там, или интеллект мышления. В том числе вот в последнее время стало очень популярным выделять творческий интеллект или эмоциональный интеллект, то есть это все, что связано с чувствами. Ну вот и различные другие аспекты интеллектуальной деятельности. Если рассматривать вот больше с точки зрения психологии, психологи выделяют некоторые тоже похожие типы интеллекта, которые позволяют, например, определить профориентационную принадлежность, то есть какая профессия, например, вам больше подходит. То есть если, например, у вас больше развит музыкальный интеллект, у вас есть хороший слух, вы обладаете там, чувством ритма,
такта, ну и так далее. Вот это если говорить про обычный интеллект. А вообще, если такое общее понятие интеллекта дать, то интеллект все-таки это, наверное, процесс мышления. То есть мы получаем информацию из разных источников, ее перерабатываем и выдаем, мыслим, то есть выдаем какую-то определенную мысль или определенное решение. Ну и непосредственно к стандартному определению искусственного интеллекта перейдем. То есть искусственный интеллект — это у нас наука и технологии создания интеллектуальных машин, ну и особенно интеллектуального программного обеспечения. Что здесь интересно? В английском языке, вот если посмотреть английскую аббревиатуру вот этого словосочетания искусственный интеллект, вот artificial intelligence, то есть intelligence, есть отдельное слово интеллект на английском языке, и intelligence, если дословно переводить, оно больше характерно, наверное, переводится не как интеллект, а, наверное, способность действовать разумно или обоснованно. То есть, ну, это вот тоже такие небольшие поправочки вот в части интеллекта, в части понятия. Пойдем дальше. А так вообще искусственный интеллект у нас рассматривается как некий комплекс решений, который позволяет имитировать умственные способности человека, в том числе и самообучение, поиск решения, ну и другие. И используются вот основные точки соприкосновения, основные точки использования — это вот такие, как компьютерное зрение, распознавание речи, там различные интеллектуальные системы, обработка естественных языков, ну и другие. Ну и скажу немного еще про историю. На самом деле термин не такой уж и новый, он был предложен еще в 1956 году, но так как вычислительных возможностей в то время таких больших еще не было, поэтому, соответственно, эти направления развивались не так, как мы видим, они развиваются сейчас. Вот если посмотреть на слайды, вот где-то в 50-е, 70-е годы у нас появляется понятие нейронные сети, хотя самих нейронных сетей как таковых в то время еще не было. Затем машинное обучение и потом уже глубокое обучение. Вот про эти моменты я сейчас тоже так обзорно, кратко расскажу. Если брать вот всю сферу искусственного интеллекта, вот буквально набросок карандаша посмотреть можно, что искусственный интеллект, он на самом деле включает в себя машинное обучение, включает в себя нейронные сети и включает в себя глубокое обучение. И последнее время еще выделяют большие данные, то есть так как искусственный интеллект и любое машинное обучение работает с данными, поэтому, соответственно, большие данные тоже входят в эту терминологию. Что касается видов искусственного интеллекта, ну, виды — это на самом деле условно, выделяют обычно сильные и слабые искусственные интеллекты. Но это, конечно, условно. Если что, я думаю, меня здесь поправят. Как бы считается, что слабый искусственный интеллект, он направлен на выполнение какой-то конкретной задачи, то есть заточен конкретно под одну задачу. Вот, например, как Василий Климович говорил, там игра, например, шахматы, то есть обучает конкретно под эту задачу. А сильные искусственные интеллекты — это уже некая имитация способности человека, то есть способность, здесь, наверное, правильно сказать, не мыслить, а способность решать какие-то задачи или целый комплекс определенных задач. Ну и применение, на самом деле, его безгранично. Мы практически каждый день так или иначе сталкиваемся с искусственным интеллектом. Например, когда заходим на любой веб-сайт, вводим поисковый запрос, с помощью искусственного интеллекта все эти поисковые запросы обрабатываются, и нам, например, выходит какая-либо реклама. Это называется таргетированная реклама. Либо такие очень простые примеры — это чат-боты, например. В робототехнике очень активно используется искусственный интеллект, ну и в других областях.
Теперь немного про нейронные сети, потому что искусственный интеллект — это, наверное, все-таки про обработку данных. А обработка данных, она осуществляется в основном с помощью нейронных сетей. Вот слева на слайде это представлен такой схематический тоже рисунок нейронных сетей, которые у нас существуют в головном мозге. То есть импульсы передаются через связи и обрабатывается вся информация. А справа представлен тоже кусочек нейрона, уже искусственно созданного. То есть у нас есть входная информация, которая обрабатывается посредством алгоритмов специальных, и мы на выходе получаем определенные данные. Вот так работают нейронные сети. Ну и, соответственно, цепочка из вот таких маленьких нейронов образует большую нейронную сеть, которую уже можно чему-то обучить, чтобы она выполняла какую-то определенную задачу. Ну и вот здесь представлен тоже еще небольшой пример между машинным обучением и так называемым deep learning, это глубокое обучение. То есть в машинном обучении вот здесь, например, стоит задача определить, что за предмет у нас, машина это или не машина. Мы получаем вот набор, например, картинок с машинами. Вот в случае машинного обучения человек задает какие-то параметры, что определяется под словом «машина». А в глубоком обучении сама, получается, нейронная сеть, она анализирует, что является машиной, а что не является машиной. И на выходе мы получаем обработанную информацию, там, является ли это машиной или не является. Ну и один из самых таких популярных примеров искусственного интеллекта — это распознавание лиц. Сейчас данная технология используется очень активно. Например, московский метрополитен, насколько я знаю, уже тестирует вход метро по этой технологии. Вот, например, в Северо-Восточном федеральном университете, я знаю, тоже тестируют эту технологию, чтобы внедрить ее и поставить на вход в корпуса университета. Ну и во многих других направлениях, в том числе там по направлению умный город, безопасность, тоже идет очень широкое тестирование данного направления. Оно происходит вот примерно таким же образом, то есть искусственный интеллект, искусственному интеллекту необходимо тоже обучение. То есть мы задаем какие-то параметры, по которым либо человек обучает, либо мы задаем какие-то параметры, и система сама обучается и позволяет нам принимать какие-то решения, в том числе совпадает там фотография с реальным человеком или не совпадает. Это используется там и в распознавании текста, в распознавании голоса, речи, голосовых помощниках, ну и так далее. Например, еще один из примеров — это вот использование искусственного интеллекта в области беспилотных автомобилей. То есть здесь тоже используется эта технология. Кроме этого, активно используется в играх, то есть это разработка различных механик. Если еще привести другие примеры, например, я сейчас про это буду говорить, тоже чуть попозже. Вот как говорил Василий Климович, это искусственный интеллект, по-моему, в 1997 году обыграл в шахматы вот одного из лучших гроссмейстеров. И уже сейчас практически, по-моему, разработаны искусственные интеллекты под решение конкретных задач, то есть для того, чтобы играть в конкретные игры, вот шахматы, затем игра Go, в том числе, насколько я помню, тестировались искусственные интеллекты, которые играли в компьютерные игры, ну и во многие другие. И практически во всех этих экспериментах искусственный интеллект за счет вот большого количества данных, за счет больших вычислительных мощностей он обыгрывал человека. Но если говорить про искусственный интеллект как некое подобие человека, то на самом деле до этого еще стремится и стремится.
Если говорить ну, в целом про нашу страну, то у нас Министерством экономического развития принята программа развития искусственного интеллекта до 2030 года, то есть на государственном уровне есть вот основные направления по внедрению искусственного интеллекта. Ставятся вот там разные цели, в том числе вот роль искусственного интеллекта — это рост благосостояния, качества жизни населения, обеспечение безопасности, достижение конкурентоспособности, ну и так далее. И выделены ключевые также организации, вот организации, которые составляют, вот, например, ядро, такие как компания Сбер, Газпром, Mail, Яндекс, ну и другие. Лидеры в этой области. Вот я немного здесь приведу пример компании Сбербанк, она сейчас уже называется Сбер. Они, например, перевели часть юридической службы тоже на искусственный интеллект, и искусственный интеллект обрабатывает юридические запросы. Это позволяет тоже увеличить скорость принятия решений. Ну, вот это был такой небольшой обзор. Я думаю, коллеги здесь дополнят, если что. На этом хочу сказать большое спасибо. Искусственный интеллект, конечно, развивается, но свой мозг всегда тоже необходимо развивать. Спасибо. Спасибо, Максим Анатольевич. Вот я хочу сейчас дать слово нашему эксперту Александру Григорьеву, который является доцентом кафедры вычислительных технологий Северо-Восточного федерального университета имени Максима Кировича Амосова. И как раз он ведет целую программу магистерскую по, значит, искусственному интеллекту. И это очень важно, потому что мы хотим узнать, что же в конце наши дети получат, если поступят в Северо-Восточный университет, значит, федеральный, да, так сказать, и какие в будущем, да, они могут сделать интересные, сделать свои магистерские программы и прочее после бакалавриата. Пожалуйста. Здравствуйте. Ну, я стану по той простой причине, что зрение не очень хорошее, и поближе, чтобы видеть, о чем я рассказываю. Ну, Максим Анатольевич, большое спасибо. Очень такой обширный и качественный обзор основных моментов, связанных с технологией искусственного интеллекта. И ну, в целом после этого обзора можно даже считать себя чуть-чуть экспертом в этой области. Так, сегодня я буду говорить, ну, чуть, скажем, о более продвинутой теме, потому что это немного расширяет область искусственного интеллекта. Эта тема касается гибридного интеллекта. То есть когда технология искусственного интеллекта еще обогащается какой-то другой технологией, и эта технология впоследствии называется гибридной. В чем, собственно говоря, основная идея вот этой технологии? То есть, как уже сказали мои коллеги до этого, технологии искусственного интеллекта, они в основном реализуются на основе нейронных сетей, а нейронные сети являются подклассом более широкого класса методов, который называется машинное обучение. И благодаря тому, что есть такая структура, можно говорить о том, что необходимо обеспечить вот эти технологии качественными данными. Для обеспечения этих технологий качественными данными есть два подхода. Первый подход — это, собственно, подход, который основан на, скажем, естественном получении информации, то есть из интернета, либо собирая информацию из окружающего мира, вы, соответственно, обеспечиваете ваш искусственный интеллект этими данными. И есть второй подход. Второй подход, он основан на том, что вы можете эти данные сгенерировать, и благодаря тому, что вы сгенерировали эти данные, вы получите более контролируемый результат, то есть искусственный интеллект, который будет заточен под вашу задачу. Ну, в данном случае речь идет о гибридном искусственном интеллекте, который построен на основе искусственного интеллекта плюс математического моделирования. В чем, собственно говоря, состоит именно такая научная сторона этого вопроса? То есть для, вот как я уже говорил ранее,
для обеспечения данными нашего искусственного интеллекта мы применяем технологию математического моделирования, которая реализована на вычислительной технологии метода конечных элементов. И для этого мы разработали там цепочку буквально программного обеспечения, которые работают синхронно друг с другом. И благодаря этому вот вся эта сложная технология работает. Ну, давайте отметим. Во-первых, реализован конечный элементный вычислительный решатель. Далее, для того, чтобы генерировать данные, мы разработали отдельно программу геометрического генератора и, соответственно, написали скрипт под генерацию данных, который использует этот геометрический генератор, а также, соответственно, скажем так, данные, которые получаются на основе случайных распределений. Ну и также, так как математическое моделирование, оно напрямую работает с числами, тут такая интересная идея получилась благодаря тому, что тут не успели упомянуть о том, что нейронные сети делятся на два больших класса. Первый класс — это сверточные нейронные сети, и второй класс — это рекуррентные нейронные сети. Благодаря тому, что сверточные нейронные сети хорошо работают с изображениями, в данном случае можно получить эффективную имплементацию, эффективную реализацию сверточной нейронной сети для решения таких вот задач. Ну, тут я, наверное, упущу математику. Я лишь скажу, что математически тут записаны уравнения упругости, которые позволяют там, грубо говоря, помните мультфильм «Футурама», там есть робот Бендер, да, он сгибал там на заводе какие-то детали типа плиты под определенные вот, соответственно, формы. Ну и, соответственно, вот это все реализовано, то, как это было написано. Что происходит? Вот та именно задача, которая плита для робота, которую он должен будет сгибать. И будем считать, что эта плита, она всегда имеет какую-то композитную структуру, то есть, скажем так, более мягкий носитель металла, он имеет твердые включения, и твердые включения, они сильно влияют на свойства этого материала. Ну и в данном случае, применяя каждый раз одинаковую силу, он будет получать разный результат. Ну и, соответственно, мы видим, что при, скажем так, при разных материалах результат его деформации, он всегда отличный. И вот это можно моделировать каждый раз, допустим, на заводе с помощью математического моделирования, но если это делать каждый раз, применяя прямой решатель, и, соответственно, для трехмерных реальных задач мы получим то, что, во-первых, компьютеры будут работать долго, которые это все вычисляют, во-вторых, соответственно, компьютеры, ну, любая техника, которая вычислительная, она потребляет электричество, и на этом могут возникнуть затраты дополнительные для компании. Если реализовать искусственный интеллект, который ставит в соответствие композитный материал и сразу вычисляет деформацию. Ну, то есть на самом деле эта задача очень такая начальная. В принципе, эта задача может быть заточена под полный промышленный процесс, там сборки автомобилей, там корректировка каждой из деталей и так далее. Ну и, соответственно, вот такие вот вещи. Ну, скажем так, у научных людей принято сравнивать разные подходы, и тут мы сравнили несколько архитектур нейронных сетей, которые подходят для такого рода задач, и по результатам точности прогноза, времени обучения и времени прогноза мы выбрали наиболее оптимальную нейронную сеть. Данная нейронная сеть в архитектуре выглядит таким вот образом. Если вы помните предыдущий лектор вам рассказал то, каким образом выглядит, скажем так, нейронная сеть прямого распространения. Вот каждый блок этой нейронной сети — это, по сути, такая вот сеть.
Ну, иногда она может быть модифицированной под сверточную нейронную сеть, и в этом плане это просто вот более сложная архитектура данного представления. Ну и если вас интересует, можете ли вы потом разрабатывать такого рода нейронные сети, то на самом деле можете даже на своих домашних ноутбуках или компьютерах, потому что вот данная задача была реализована на ноутбуке буквально, который является сегодня уже... Нет, это на домашнем компьютере, ну, который не является таким уж супермощным. Ну и вот параметры нейронной сети, на которые я не буду сильно останавливаться. Ну и, скажем так, оценка точности и так далее. Так, назад. Хорошо. Вот в чем, собственно, смысл, да, применения вот нейросетевого подхода? Эта задача вычислительно не очень сложная, поэтому нейросетевой подход выигрывает перед прямым подходом там, ну, скажем, в 10 раз, да, по времени вычисления. Но если чем задача становится более сложной, скажем, она станет трехмерной, потом цикл производства будет содержать несколько этапов и так далее, то, соответственно, ваш нейросетевой подход может выигрывать в 1000 раз или в десятки тысяч раз. Но если говорить, например, о времени, например, можно потратить 10 лет для вычисления сложной задачи прямым подходом, да, с качественным вычислением, или покомпонентно декомпозировав эту задачу, потом заменив на нейросетевые решатели, можно, допустим, решить за неделю. Ну и тут некоторые подходы, которые являются, скажем так, расширением этого метода. Ну, пожалуй, я не буду их затрагивать как-то так. Ну, то есть можно что-то делать действительно новое в этом направлении. И, соответственно, ну, главное не бояться пробовать и расширять свои компетенции, чтобы потом иметь возможность работать с этой технологией. Спасибо. Спасибо. Вот скажите, пожалуйста, да, Александр, несколько вопросов я задам. Да, так сказать, вот, например, сейчас вот у нас были очень интересные такие мероприятия, которые были организованы для наших детей, вот как раз членов Малой академии наук совместно с Национальным университетом Тайваня, да, так сказать. И наши ребята, да, так сказать, там занимались тем, что делали определенные там машинное обучение и прочее, используя, значит, так называемые квантовые компьютеры. Да, так сказать. То есть сейчас уже, да, вводится вот такое понятие, как квантовые компьютеры с определенным там количеством кубитов, как говорится, да, и прочее. И там у них работает целая огромная тема, да, так сказать, вместе с компанией IBM. Да, так сказать, и вот у них есть доступ к этому, да, так сказать, дети на этом обучаются и прочее. Насколько вот сейчас вся, значит, поле игры изменилось в связи с тем, что появились квантовые компьютеры и прочее. Насколько это сейчас будет менять ситуацию, да, особенно в нашем университете, да, так сказать, насколько у нас есть определенная программа или нет планы, да, так сказать, по тому, каким образом подключиться к квантовым компьютингу, ну, такой возможностям, да, так сказать, в нашем университете. Хорошо. Что касается технологий квантовых вычислений, безусловно, это очень перспективная тема, потому что если говорить, ну, если сравнивать буквально, да, то, допустим, простые компьютеры — это буквально как автомат Калашникова, квантовый компьютер, ну, я для непонимающих людей, по производительности это как ядерная бомба. Ну, есть, конечно, моменты такие, связанные с квантовыми вычислениями, то, что не для всех задач подходят квантовые вычисления. То есть их круг действительно ограничен, этих задач, но под те задачи, которые они подходят, данные, скажем, применение этих технологий действительно обосновано. Но с другой стороны, мне кажется, что Якутск сегодня, по крайней мере, не обладает большим количеством таких задач, которые стоят перед квантовыми вычислениями. Во-вторых, не хватает специалистов. А в-третьих, эта техника, так как она очень новая, она очень дорогая.
Это можно делать удаленно, воспитывать уже первых своих специалистов. И потом, когда будет определенная база, то можно ее как-то более в широком формате внедрять тут в Якутске. Практики, да, так сказать, сейчас мы столкнулись с одной темой, которая нас очень сильно волнует, да, так сказать, все поездки из города Якутска в Москву и прочее сейчас стоят нереально дорого. Все утверждают, да, так сказать, что это все связано с тем, что машинная, значит, у нас искусственный интеллект, который сейчас все анализирует и таким образом нам выдает такие, значит, беспредельные цены на авиабилеты и прочее. В то время, значит, да, у меня вот сейчас такие данные, да, которые, например, из Новосибирска до Москвы, это 2900 рублей, 3000 рублей по S7, даже Якутия авиакомпания, да, в этих направлениях дает такой вот ранжир по стоимости авиабилетов. Насколько это действительно правда, да, так сказать, и как вы думаете, с чем это может быть связано? Связано ли это с нашими установками или как? Это капиталистический рынок. Они решают задачу оптимизации по максимизации прибыли. Вот и все. Существует поток, грубо говоря, если увеличивать цену, скажем, на какую-то дельту, грубо говоря, ну как они решают, да, из Якутска в Москву трафик уменьшится на столько-то, и они находят там оптимальную точку, которая соответствует там цена и трафик, который поддерживает эту цену. Но в Новосибирске, значит, равновесная точка вот такая вот. Ну, это зависит от сезона, там тоже 3000 – это, наверное, рекорд минимальный, а в принципе там в районе 10-15. Понятно, да. И сейчас вот какие перспективы, да, развития именно, значит, IT, имеется в виду AI направление, да, в развитии вот таких проектов и прочее в университете Северо-Восточном, да, так сказать, как бы расширяетесь или прочее, насколько вот долгосрочные есть какие-то планы? Хороший вопрос. Действительно, мы все больше, ну, то есть, во-первых, большее количество подразделений университета включается в данный процесс. Во-вторых, мы начинаем реализовывать не только свои программы, которые касаются этой темы, но еще начинают возникать сетевые программы. То есть вот недавно мы совместно с Московским государственным университетом выиграли грант на проведение совместного обучающего процесса сетевой программы. Ну и в-третьих, этот тренд, он общемировой, и было бы нелогичным не включаться в этот тренд. Ребятам, которые хотят именно заниматься в этом направлении, да, что, во-первых, надо в школьное время изучать, например, какие-то, может быть, книги или определенные там курсы есть по, значит, интернет-пространстве и прочее, что вот исследовать, как вот приблизиться к этой теме, да, будучи школьником? Я думаю, экспертного опыта у Максима Анатольевича больше, может, он ответит. Ага, спасибо. Ну, здесь, как бы, когда мы говорим про работу с данными, это прежде всего, наверное, математика. То есть, вот как мой коллега уже показал формулу, то есть здесь необходимо базовое знание математики, потому что когда вы поступаете в университет, все равно есть дисциплины по мат-анализу, там и другие дисциплины, которые вот ваши базовые знания нарастят, скажем так. Второе направление — это, наверное, все, что связано вот с информатикой, информационные процессы, которые происходят. Потому что здесь помимо вот математики, математических формул, математического анализа, еще идет работа с большими данными. Ну вот это, наверное, две основные науки, математика и информатика, которые нужны для реализации вот искусственного интеллекта. Хотя я, например, знаю, что многие гуманитарии в последнее время тоже обращают внимание на возможности искусственного интеллекта. И гуманитарные, естественные науки, в том числе там биологи, химики. Вот я недавно общался с социологами, они тоже разрабатывали там определенные социологические модели вот на основе
технологий машинного обучения. То есть на самом деле возможностей здесь крайне много. Все зависит только от нас, как мы будем это использовать, в каких направлениях, в каком русле и какие идеи у нас будут. Искусственный интеллект — это пока что только инструмент для вот реализации каких-то наших хотелок и целей. Такой последний вопрос я хотел бы узнать, да, так сказать, это то, что человеческий мозг, да, так сказать, представляет собой огромное количество там нервных клеток, да, так сказать, примерно мы говорим 86 миллиардов, да, нервных клеток, и самих вот этих синаптических связей там примерно 12 триллионов, да, или даже больше, на некоторые рассчитали до 25 триллионов, да, так сказать, синаптических, значит, связей и прочее, которые изменяются очень динамично в течение периода развития человека, да, достигая максимума примерно в 12 лет, да, количество синаптической связи, которые резко обрубаются к 16-18 годам, да, так сказать. Ну и, соответственно, значит, некоторые есть сравнение того, что как можно сравнить человеческий мозг, да, так сказать, и artificial intelligence, ну, имеется в виду AI, да, так сказать, имеет ли такой момент, когда мы можем сказать, что полностью доминирование, значит, искусственного интеллекта машинного, да, так сказать, оно превзошло по всем параметрам человеческие возможности. Есть ли такое, или это уже достигнуто? Ну, как уже ранее Максим Анатольевич говорил, компьютеры пока очень далеки от того, чтобы хотя бы, скажем так, в большинстве сфер заменить интеллектуальную деятельность человека. Они заточены в основном под, скажем так, определенные задачи. Даже сильный искусственный интеллект, который там OpenAI и так далее, он просто включает в себя набор каких-то таких вот узконаправленных задач. Что говорить о том, что когда это будет достигнуто и так далее, я думаю, что полностью заменить в ближайшем будущем этим технологиям человеческий интеллект не получится, но я думаю, что это будет рано или поздно достигнуто, просто потому что можно декомпозировать человека, насколько бы он сложный не был, все равно у него есть предел своих возможностей, и так как монотонно возрастающая функция, да, прогресс технологий человека, то вот эти две кривые, они рано или поздно сойдутся в некоторой точке, и прогресс превзойдет человека. Большое. И хочу сказать, что у нас, значит, Малая академия наук сейчас работает как региональный центр по развитию и, значит, помощи одаренным детям по модели образовательного центра «Сириус» фонда «Талант и успех». И образовательный центр «Сириус» сейчас идут разные интересные проекты, программы и смены, в которых как раз очень много интересных методов и исследований проходится как раз в отношении искусственного интеллекта. И поэтому, ребята, подключайтесь, смотрите на все наши сайты, каналы, на наш YouTube-канал и также на сайт, значит, образовательного центра «Сириус». Да? Так что милости просим на наши проектные и так называемые, значит, смены, которые будут очень проектные смены, которые всегда будут интересны и вам, и в дальнейшем помогут вашему развитию. Спасибо большое. Я надеюсь, что сегодня то, что мы здесь провели, маленький небольшой вебинар, да, так сказать, поможет вам в выборе, значит, будущем вашего образовательного трека. Спасибо большое.